Запах круассана Дамы достали веера Мужчины надели пенсне А голуби в парке Отмывают памятник Шевченко И это значит, что на сцене вновь Коллектив Дефис Ансамбль КВ Нетривиальный случай Здрасте Самая интеллигентная команда Нашего университета и раз уж так вышло, что мы люди, и сегодня первый день зимы, то... Лауреат литературной премии на словах «Ты Лев Толстой» 2012. Анатолий расскажет вам оду о зиме и человечестве. У меня есть копчик и ноги. Я человек, человек, человек. А после такого зимнего стихотворения обнимите товарища слева, укутайтесь в плед. Мы начинаем свое теплое выступление. На зйомках фільму Павадирі у Джимали не все получалось з Первого дубля, А ми обійснімо чому. Володю, не вбивай сліпих! Вони ж як діти. Зачекай, Володю, 24 грудня палац України, концерт вже живий звук. Іди, Володю, іди! Що пора показати міні-спектакль случай в сім'ї. Мамо, мамо! А чого від мене всі дівки шарахаються? я що страшний? Та сілку ти нормальний, гарно. Девушка, а что у тебя это сегодня вечером? Ну, наверное, еду в больницу. Я тоже. А вы в какую? В районную. А я в медику. Я надеюсь, это социальное неравенство не помешает нашему общению. Да, ну, да, все хорошо, спасибо. Замечательно. Псс-пс. -пс. Спасибо. Так это не я один. Мы всем жекам старались. Житомирно-коммунальное господарство номер 136 Ломаем кистки с едной Я говорю, госпожа, простите, это в моей руке арбуз. Со мной случай. Гуляли я давичи по Печерску. С Маргаритой? Ну не с Махита же. Смотрю, так я только кольцо, и я один. Был, у меня случай. Недавно у барышни. Лежим мы, значит, с ней под одеялом. Она говорит, одевайтесь, скоро муж придет. Ну те двое оделись, а я остался, я ж смелый. Живем, живем. Вы скоро? Господа, простите, но мне пора идти. На Харьков, маршалный шкаф! Когда-то Жан-Поль Сартер писал книги, а мы это. Очень интеллигентный мужчина выгуливает свою собаку. Джик, фу! Джик! Хорошо. А. Армянин. Б. Барсук. Т. Толерантность. Армянин, который закончил школу и пришел к своему отцу. Отец, я закончил школу. Поздравь меня! Молодец! Это приветствие! теперь Поздравляю! Отец! Я решил поступать в институт. Молодец. В Киевский национальный университет. Хороший выбор. На Мехмат. На Юльфа. Что? Какой Мехмат? Как отец, я же писал олимпиады по математике. А зачем ты на них борцовку брал? А ты по-другому не отпускал. Ладно, поступишь ты на свой мехмат. И что, ты теперь будешь жить в общежитии? У меня четыре брата и 5 сестер, я так в общежитии живу. Ты знаешь, мехмат — это самый армянинский факультет. — Почему это? — Как «почему»? У нас есть мех, ну и иногда проскакивает мат. И вообще, мой дед закончил мехмат. — Ты кто такой, чтобы посуждать дедушку? Ладно, закончишь ты свой мехмат. Посчитай, сколько в мире армян, какова высота Арарата и сколько звезд на настоящем коньяке. Ты так, так уже посчитали? Не расстраивай отца! А в конце нашего выступления мы хотели заказать салют. Чтобы цыгане выбежали и закружили нас в прекрасном танце. Но стипендии хватило только на вот это. Коллектив, дефис, ансамбль, КВН — нетривиальный случай. Спешим откланяться. Спешим.